Это был его первый раз в одиночку в космосе. Он тихо дрейфовал над землей, любуясь этой охуенной тишиной. И тут какой-то звук, будто кто-то ебаным молотком стучит по корпусу корабля. Он один внутри, никакой живой души рядом. Смотрит в иллюминатор. Пусто. Прикладывает ухо к стенке. Все то же самое. Но, блядь, звук был. А в космосе вообще-то невозможно что-либо услышать, потому что там нет воздуха, чтобы передавать звук. Но вот прикол, он был не единственным. Другие астронавты тоже слышали это ебаное постукивание. Они пытались воспроизвести его внутри, но ни одна система, ни один механизм не звучал так же. Некоторые говорят, что это просто корпус корабля, который расширяется и сжимается от температур. А другие, блядь, до сих пор задаются вопросом, а вдруг там за бортом что-то действительно было? Если ты вдруг решил выбить дверь, то не будь ёбланом и не кидайся на нее с плеча. Так можно въебать себе сустав и надорвать мышцы к хуям. Делай нормально. Встань лицом к двери, отступи на шаг назад, чтобы был разгон. Потом хуяч ногой вперед, держи ее прямо и бей пяткой. Вся сила должна идти туда. Целься не в центр, а в область рядом с ручкой. Когда ты бьешь, вся эта энергия уходит в замок и разъебывает дверную раму. В итоге ты ломишь дверь, а не себя. Главное, не будь дебилом, бей с умом, а не как безмозглый таракан.